Риноскопия – это эндоскопическое исследование носовой полости, когда камерой заходим в нос и полностью осматриваем носовую полость. Применяется для диагностики причин соплей, ринита, непроходимости носовых путей. Так, например, вот это пациент незначительное истечение серозное из носа и как бы почихивание, похрапывание периодически, не очень напрягающее собаку. И что мы видим на эндоскопии? А на эндоскопии мы видим, товарищи, сейчас дойдем, и на эндоскопии мы видим камень в носовой полости. Камень, товарищи, камень. Ну, естественно, его вымыли. И я думаю, с этим псом будет все хорошо. Не недооценивайте данный метод исследования.